Курику. Ай, нужно разбудить Катю. Давай просыпайся. Чего тебе? У нас уже осталось 3 минуты. Ага, еще 3 минуты, еще готово. Давай, пошли. Дома. Наши дочки потерялись. Ничего, найдешь новых. Угу. В лесопарке. Ага, мы такие говорят, давай найдем кого-то из людей. О, вот наш первый прибежал. Здравствуйте. Здравствуйте, можно вас пока забрать? Мою удачу. Да, конечно, можно. Это что-то как будто круто. Ладно, еще немного, и вы дойдете до дома. И лучше еще ничего. Но дома. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Вы сегодня приняты, да, к нам? Да, наша мать еще нас бросила. Ой, какая вот засада, если еще не узнать, какая у меня была трагедия. А что с вами были грустные вы? Это была трагическая история, если я хотела вам говорить. Ладно, давайте, слушаем вас. Моя трагическая история, моя мама тоже меня вот бросала, но папа был добр ко мне. Ой, это было круто. Это было не круто. Поняла я, зачем вы такие грустные. Да, это трагическая история. Вот, магия. Это кто это вас так учил? Сама вот тут научилась. Про бабушка? Да, я имела в виду, да. Давай-ка мы лучше начнем. Давай, пока ее не будет. А что? Начнем. Ага, вечеринки. Ага, веселье. Конец третьей части.